всем доброго ранку <к blinking> поправлю капелюх так э, чуть поговорю про кубок украины футбол футбол кубок испании кубок германии серия а идет может еще что-то идет но его столько всего идет что смотрел фильм э, про хован он пригласил к себе домой представил свою Girlfriend, она тоже играла в футбол, приятная девушка. Они там подшучивали под друг на другом. В быту довольно-таки приятный чудак. Хотя у него такое монструозное лицо. Вечно он там показывали, как он готовит суставы, паховые кольца. Итальянец ему разминает. И ну, он там приехал на тренировку как раз на базу Ман-Сити. Это все показывается. Довольно-таки интересно. И там в Ютубе с утра появился перед нами на час интервью с Тоти, Франческо Тоти. Кому интересно, можете посмотреть. Маленькие эти наши игроки, этнические украинцы, начинают играть неплохо в разных молодежных лигах. Один в Барселоне пылит, несколько в серии А, только детская ихняя. Поэтому за ними надо наблюдать. Смотрел я Кубок Испании. Матч, вот этот Жирона. Играла. Ну там их много было. Я прочту некоторые результаты. Играл и Витя с и, и Ванат. Жерона играла с Констанцией. Я не знаю, откуда это Констанция, что это такое. Ну, матч был такой плотный. Выиграли только 3 -2. Ванат пошел прав правому флангу, отдал на центральную зону Витя, забил троечку. И потом Ванат, видно, что класс команды ниже, пробежал на левом фланге, оттеснил, срезал угол с защитником крайним и дал в ближний угол. Выиграли 3-2. Реал Аведа проиграл 2-4. Вот эти прогнозы делать на кубке, это такая шляпа. Я только знаменитые команды. Кадис выиграл у Кама Мурсии. Там же у них много этих оберлих. Выпью, чтобы не кашлял. Расин Сантандер выиграл по пенальти. Тут их тех Расингов. Гранада выиграла опять один у Вороды какой-то. Альбасеты выиграл у Сан Фернандо. Хитафа 11-0 выиграли у кого-то Интера. Де Вальдемора. Валенсия обыграла Макарену. Я танцевал под Макарену. 5-0. Севилья обыграла Толедо 4-1. Реал Соседат обыграл 3-0 Негрерию. Господи. Сегодня тоже масса матчей. Ну, я думаю, Сосуна сегодня выиграет на выезде. Это такие. Эльчи выиграет, я думаю, сегодня на выезде. Они в порядке сейчас. Я только говорю те матчи, которые, я так понимаю умом. Мальорка сегодня выиграет на выезде. М -м -м. Надеюсь, Валеталит победит на выезде. Рай Валикана выиграет на выезде. <кхем> Вильярял выиграет на выезде так ярко. Сельта выиграет нам выезде. Но это уже завтра матче. Так. Кубок Германии. Кубок Германии, он идет без вара. Я уже привык к вару. Без вара это такая фигня. Что я вчера видел. Айнтрах, Франкфурт, Боруссия. Много было ошибок и в одну и в другую сторону. Судья просто отвратительно матч провел. Вар нужен. Можно было и пенальти в ворота Айнтрахта ставить. И гол, когда забивал в а Боруссия, там тоже надо было в ней игры поднимать. Герта выиграла у Эльвесберга. Войсбург проиграл хоть Шайну 0-1. сейчас в этом году вообще какой-то не алё. Хайденхайм проиграл Гамбургу. Боруссия дальше прошла по пенальти. Там японец за пузырев по воробьям. Хороший игрок, очень хороший. Или кореец, ну, Сан-Паули по пенате обыграл Хофенхайм. Борусия Мюнхенгадбах обыграла Корсуи 3-1. РБ разнес Энерджи. Аусбург проиграл Бохуму. Сегодня Падерборн 0-7 Байер. Вот там вот эти Падерборны, они все бьются шоу сумасшедшее. Майнц 0.5 Штутгарт. Я думаю, майс может дернуть сегодня Штутгарт. Но это такое, на тоненьком, такие прогнозы. Кьёльн играет сегодня с Баварией, можно посмотреть. Козлы будут биться, но Бавария сейчас хороша, все равно выиграет. Ну а так матчи лучше не предсказывать. Очень равные, очень такие спорные. Я даже не буду освещать их. Вчера была серия А. Очередное разочарование тут Милан. Это было дерби Бергамасков. Ломбардийская. Два города соседи. Ну, А Аталанда играла в говно. Милан играл точно такое говно. Было нудятина. Забил в начале этот малолетка, молодой, весьма талантливый. Самуэль Ричи. Самуэль Ричи. И Адемова Укман забил красивый мяч в ребятку. И Наполи вчера под, подчистил игру с Лечи, Взял свои очки. Ну, Ангеса. Сейчас Ангеса в топ-форме. И в итоге Наполи стал единоличным лидером. Вот видите, провалили матч с голландцами в Лиге Чемпионов. Но в чемпионате их привели в чувство. У этого разрыв каких-то связок у Дебрюина. Кома Верона сегодня. я думаю, Кома возьмет 2-0. Ну, будет тяжелый матч. У Кома все матчи тяжелые. Ювентус уволил этого Игоря Тудора. Там Лысый этот, что Зенит тренировал, должен возглавить. Ювентус у Динеза сегодня. Да будет битва, может Ювентус на нервах и выиграет 2-1. Рома Парма. Ну, я думаю, Рома победит сегодня 2-0. Интер фиорентина Я думаю, Интер сегодня хопнет фи фиалок. Без вариантов. Дженна Кремонезе. Будет тяжелый матч. Но я держу пальчики за Кремна. Кремонезе бойцы, но Дженна надо брать свои очки. Либо Вейеру сегодня уволят, тогда. Баоня Тарина. Да Болония бахнет Тарин. Тарина сейчас в порядке, но Бавония хороша. Дома выиграет 2-1. Калери Сосуова. Ну будет битва, Калери надо брать 3 очка по-любому. Они а домашняя команда, такая на 2-1. Пиза Вацио. Ну будет битва. И может быть ничья, либо победа Вацио. Так, Кубок Украины. Вчера Буковина, Тернополь, Нива. 2-1 Буковина прошла. Ну, это мои земляки там держат эту команду. Так. Локомотив Киев выиграл 1-0 Нивы в Винницкой. Ну, молодцы, молодцы. Поменяйте форму, что она у вас такая, как у Кацапов. Зеленые трусы красные футболки. Дичь какая-то. Чернигов прошел лесное. Но я такое даже не знаю, что это такое. Так, сегодня Виктория против Унгульца. Не знаю, что такое Виктория. Надеюсь на победу Ингульца. ЛНЗ Рух. Ну, будет битва. Надеюсь на победу ЛНЗ. Они такая рациональная команда. Играет в каждой игре самоотдача. Победа ЛНЗ. Центральный матч. Динамо Киев, Шахтер, Донецк. Все будет зависеть. Там вроде у Киевлян много игроков могут не сыграть, типа Шапаренко. Все будет зависеть от состава. И вот этот Дубинчак вроде не выйдет. Я надеюсь на победу Динамо Киев сегодня. Этот Шахтер надо обыгрывать, их надо переезжать. Понятно, будет эту оппозиционки, много нервов, соплей. Агротех, Тышкивка против Мариуполя, не знаю такое. Металлист 1925, агробизнес завтра. Победа металлиста 1925 2 -0. Ну а так в принципе все, всем хорошего дня, верим в лучшее.